убийства, война и блокада В тяжелый для Родины час Настигли детей Ленинграда, обычных детей вроде нас Настигли за партой в школе и отняли мать и отца От голода, страха и боли забились ребящие сердца они, ленинградские дети, писали в своих дневниках о самой последней конфете, оно еще боли в ногах, о том, что на улице трупы повсюду лежат и гниют, О том, что кончаются крупы, и хлеба все меньше дают. Война их терпеть научила, и сделала старше сто раз, Героев она превратила, обычных детей вроде нас.